Приветствую вас на своем канале и в своем саду в летнем июньском. Обещала вам про хосты рассказать, а сама вспомнила, что надо в июне обязательно начеренковать гортензий. Я вам показывала, как мы это делали зимой, что у нас получилось. А сегодня предлагаю вместе со мной начеренковать гортензий, которые, возможно, не получились у вас, или еще хотите такого же сорта летом. Именно в июне. Немножко я даже задержалась уже соцветия. Видите, сколько много соцветий на кустах. Будем черенковать вот эту. Доброе летнее июньское утро или день у кого. Сегодня я предлагаю вам почеренковать вместе со мной гортензию. Мы с вами и зимой черенковали, и весной черенковали, а я предлагаю зелеными черенками и летом. На следующий год это уже будет вообще хороший кустик, даже цветущий. Что я буду делать? Я использую тот же контейнер, что мы с вами и зимой черенковали. Стаканчики. Приготовила грунт, песок туда насыпала. Песка довольно много. Грунт взяла самый обычный. Мы с вами зимой и весной использовали с микроэлементами. Очень питательный. Летнее зеленое черенкование отличается тем, что сейчас этого делать не надо. Все запасы энергии, эти зеленые веточки у нас уже получили от родительского. У меня это куст Diamond Rouge. Гортензия. У нее, видите, по листикам красные. Ну, сильнее дальше пойдут, когда она будет развиваться. Она уже цвести собирается. Взяли черенки от родительского растения, от куста. Силы набрались. Почему я выбрала Diamond Rouge? У меня вот огромные кусты мои. Потому что у меня мало получилось черенков весенним черенкованием именно этого сорта. У меня там еще один Diamond Rouge растет. Так, приготовили мы, значит, смесь обычная садовая. Земля и песок. 1 к 1. Чтобы вода хорошо у нас прошла и не застаивалась. У меня, кстати, черенкование почкой вообще не получилось. Почти все, ну, парочку осталось, укоренилась. Остальные все загнили. Из-за того, что, наверное, сильно питательная почва, постоянно брызгала. В общем, для меня это самый такой неподходящий способ черенкования. А зеленым черенкованием получается тоже легко, так же, как и зимним. Покажу вам скоро свою маленькую аллею из кустиков. Уже вчера как раз там порядок наводила, пропалывала их, окучивала, как они у нас нарастают. Зимнего черенкования гортензии. А сейчас мы сделаем летнего. К осени они нарастят у нас листовую массу, и будет готовый кустик. Уже в зиму уйдет укоренившийся, хороший. Значит, почву мы приготовили, стаканчики понасыпали. Сюда я в стаканчики уже. И в тот же пластиковый контейнер, какой у нас и был зимой, мы сейчас все это дело поставим. Значит, сейчас пойдем с вами срезать веточки, покажу, какие лучше брать. А пока мы приготовили воду, в которую их ненадолго будем ложить, чтобы они у нас запаслись. Я насыпаю корневин, у меня розовый. Так, уже последняя пачка. Розовый раствор слабый делаем. И туда будем опускать наши срезанные веточки. Так, какие веточки мы с вами сейчас будем брать? Смотрите.
кустик нарос, уже готовится цвести. Видите, соцветия у него. Эти ветки мы трогать не будем. Они такие достаточно толстенькие, хорошие. Самые слабые вот эти мы тоже трогать не будем. Будем брать что-то среднее. Хотя вот эта ветка у нас тоже процветет, но мы можем ее срезать. Я возьму вот такую, вот эту. Сейчас ее можно обрезать или даже отломать. Вот так. Такая веточка у нас с пяточкой и без пяточки. Мы из нее сделаем штук 4-5 хороших череночков. Сейчас нарежем. Сейчас еще выберем какую-нибудь. Тут на кустике достаточно хороших веток, которые можно взять. Так, и что мы делаем дальше? Дальше мы берем, пока веточки не завяли. Вот нарвала такую кучку. Это гортензия, повторяю, Diamond Rouge. Одни я отломала с пяточкой, другие без пяточки. Режем на, сейчас думаю, на 2 междоузлия. Как обычно, одно междоузлие мы будем заглублять. Листья срезаем или можно совсем их удалить, вот эти листики. А эти листья обрезаем на половину. Это так же само, как вы дома комнатные растения укореняете. Я бегонию также укореняю. Сейчас вам покажу, как это происходит. И опускаем наш вот этот череночек в воду. Пусть он тут немножко полежит. Также делаем самую верхушку. Я обрежу, потому что тут самая слабая часть. Эти обрезаем. Я немножко оставляю веточек. Тут можно короче обрезать. Эти листики тоже обрезаем. Вот такой череночек опускаем в воду и проделываем все то же самое с остальными. Если у нас череночек с пяточкой, это лучший вариант. Если вы будете 2-3 всего черенка укоренять, то лучше берите с пяточкой. Для меня это не принципиально. Если у вас не получается, то с пяточкой лучше укореняется. Берите с пяточкой. Так. Вот такой красавчик у нас отправляется в воду. Принимать ванны. Жарко сегодня у нас. Так, это можно нам. Еще один готов. Если, смотрите, если с пяточка, это вариант без пяточки. Пяточки, без пяточки. Можно тогда на 3 почечки. То есть мы пяточку оставляем, листья убираем. Тут можно убрать. У нас получится 1, 2. А эти мы обрезаем. Получается хороший череночек с 3 рядами потенциальных веточек. Отсюда пойдут корешки. А отсюда и отсюда уже веточки. Как я говорила, можно и с одним рядом почек оставлять. Вот такая нехитрая работа. Значит,
для чего мы убираем половину или даже больше листиков, не жалейте. Они потом отпадут, а отсюда из вот этих пазух пойдут новые веточки. И от корня могут пойти. Им, вот этим листикам, надо будет питать наш черенок. Так, тут мы вот так всю верхушечку срезаем. А эти можем убрать. Все. Ни в корневин макать не надо никуда. Они у нас поплавают. Так, и последний у нас остался. Поплавают, наберутся энергии. Полчаса, час. Полежат. Я сделаю меньше. Минут 15 хватит. А вот принесла показать вам. Стоит у меня уже этот череночек недельку. Смотрите. Вот у него уже из вот этих пазух. Видно? Вот. Пошли новые веточки. Он легко и быстро уже почти укоренился. Корней еще тут, конечно, у нас не видно. Но то, что с ним все хорошо, по вот этим набухшим почкам и новым росточкам будет видно. Он у меня стоит накрытый банкой. Это у меня во время дождя, урагана поломала гортензии верхушки фрейс-мельба. Вот такое чудо у нас и получается. Так, сейчас его накрыть, конечно, надо. А пока что мы делаем? У меня прошло немного времени, 15 минут. Ну, я знаю, что мне хватит. Вытаскиваем все наше то богатство. А вот этой водичкой с удобрением мы просто белем и сильно проливаем наши стаканчики с грунтом, который мы подготовили. Принесла еще воды. Так вот, хочу сказать, что воды наливаем много, чтобы прямо весь грунт у нас промок. Ну, я немножко даже налью на дно контейнера, чтобы у нас как бы влажный климат тут у них был. Парничок, тепличка такая. Потому что в дальнейшем мы поливать их не будем вообще. От слова вообще. Что делаем теперь? А теперь берем и наши вот эти череночки заглубляем. Я буду на всю глубину стаканчиковый зацепила. Кронштейн. Так, видите, у нас тут еще не до конца она промокла. Надо будет долить воды. Берем его так прямо сюда, погружаем наш черенок. Все, все ставим и забываем. Так, тут 2 таро, 1 оставлю. В общем, вот так вот мы и делаем. Все черенки наши погружаем в наши стаканчики. Почему летнее черенкование самое простое? Потому что у растения сейчас стимулируется рост, вырабатываются специальные ферменты, которые зимой, допустим, мы их специально вызываем этим корневином, прямо макаем, соблюдаем водно-воздушный баланс, температуру. А сейчас лето, температура хорошая, нам достаточно только в тенек поставить. Так, что у нас тут по местам? По местам. Еще осталось. Еще одну веточку надо мне найти сейчас, срезать. Так, вот этот я, наверное, этот поставлю тоже рядом с ним. Пусть он им рассказывает сказки. У меня он, кстати, в земле
из горшка взяла. Петуньи сажала или что-то. И вот так вот мы накрываем и убираем в глухую тень. В глухую тень, чтобы он в тенечке совсем там стоял. Я сейчас пойду дорежу еще одну веточку. У меня осталось 3 стаканчика. И все. Желательно не открываем. Дней 5 так точно. Через 5 дней посмотрите, что там происходит. Они должны быть зеленые, не повять. Все. Потом смотрим почва, если влажная, ничего не делаем. Если начинает пересыхать, мы просто немного побрызгали. Но не так, как зимой, намного меньше. Все, посмотрим, как у нас этот процесс получился. Желаю всем, у кого не получается другими способами, летним зеленым черенкованием, начеренковать себе на целую большую аллею гортензий. Все у вас получится.